Ха-ха! А говорили, что чудес не бывает. Класс! Супер! Аж искры из глаз. Фаер, эти браслеты надо где-то свернуть. Да, сейчас. Травить нас? За что? Ай, жжет. Нолик, помоги мне. Ты представляешь, насколько браслеты горячие? Раз, два, три, елочка, гори! Фаер, электричество надо снимать той штукой. Ладно, приму ваш душ. Класс, быстрее присаживайтесь, поскорее продолжим. А где Фаер и Нолик? Всем привет. Фаер, откуда у тебя эти энергобраслеты? Я их нашел. Вернее, они меня нашли. Короче, мы нашли друг друга.